Путин идет на провокации в отношении Трампа, а Трамп назначил пресс-секретарем Белого дома Такера Карлсона, о чем говорят нынешние назначения будущего кабинета 47-го президента Соединенных Штатов Америки. Говорим сегодня с Сергеем Асланяном, журналистом и ведущим программы «Ходорковский лайв». Сергей, здравствуйте. Добрый вечер. Наша трансляция сейчас происходит на Ютубе, поэтому я прошу наших зрителей, пожалуйста, присоединяйтесь к нам, ставьте лайк этой трансляции, конечно же, в чате пишите свои вопросы, свое мнение о нашем с Сергеем разговоре. Ну, а к вам, Сергей, у меня первый вопрос. Такер Карлсон, который брал интервью у Путина, нынче станет пресс-секретарем Белого дома. Вот как вы расцениваете такое назначение? Это всегда очень интересное состязание, у кого пресс-секретарь загадочнее, нестандартнее, оригинальнее. И вообще-то такой должности, например, при советском дворе не было. Был всегда обязательно либо министр, либо какая-нибудь абстрактная бумажка, типа там ТАСС уполномочен заявить. Потом американцы эту моду привили на русской земле и стали удивлять всякими там своими пресс-секретарями, с которыми связаны какие-то гендерные нюансы и интриги, и некоторые президенты даже вот-вот были готовы подать в отставку, потому что у них что-то там такое происходило, а потом стали появляться такие специальные барышни широкого профиля, которые от лица Белого дома что-то всему миру рассказывали. Россия подхватила эту инициативу, заболевание оказалось заразным, но, к сожалению, закончилось на наркоманке Маше Захаровой, которую предъявлять людям вообще-то опасно для здоровья, уж тем более грозит политическими осложнениями, когда такое лицо от вроде бы целого государства, неважно, что говорит, даже если она молчит, это уже, в принципе, угроза общественной безопасности, не говоря уже о международном положении. И вот теперь этот обмен пощечинами продолжается, потому что, в принципе, пресс-секретарем может быть кто угодно. Это не самостоятельная фигура, это подставка под микрофон. Подставка может быть, например, красивая. Она может быть, как рыбка Дори, одноклеточная, но если она хорошо смотрится, то она, в общем-то, справляется со своей функцией крана, из которого что-то льется. Но когда это Такер Карлсон, вот это как раз говорит о том, что столь изящно поиздеваться над Путиным может себе позволить в данном случае президент будущий, пока еще не приступивший, Трамп. И вообще, учитывая, что он умеет менять эту колоду регулярно, у него там всякие и другие более ключевые должности занимаются не пожизненно. Он может и через месяц, и через полгода снять. Но первый заход на эту тему великолепный. Это вот прям так сразу веслом и в лоб. Потому что это не тонкая дипломатия. Можно было бы взять что-то нейтральное и в уста этого нейтрального вложить какой-то дерзкий текст. А вот когда эта фигура Карлсона, про которого, в России-то мало кто слышал, потому что мало ли этих Карлсонов на крыше живет, мы знаем, они с моторчиком. В конце концов, эта тема, она внешнеполитическая. А во всем мире понятно, что это троллинг. Это очень изящно, это очень иронично, и это совершенно однозначно. И для Путина это повод, как минимум, пересмотреть Машу Захарову и взять там мисс Вселенная на эту должность, учитывая, что Трамп, в принципе, падкий. И чем можно перекрыть вот эту позицию, это назначение, но только не менее неожиданным ходом. И дальше так вот обмениваться своими выпадами, меняя пресс-секретарей. Сама по себе функция, поскольку она не подразумевает никаких личных характеристик, дикция, рост, цвет, вес. Других параметров нет. И еще некая фотогеничность. То тут не важно, что это Карлсон. Важно, какая у него фамилия. Это имеет значение. Важно, чтобы это не Маша Захарова была. Поэтому по тем характеристикам, которые вы говорите, немножко она не подходит. Маша Захарова не подходит ни подо что. Она даже, я боюсь, что по своему основному направлению деятельности в качестве главного собутыльника МИДа и то уже не справляется с обязанностями. Да, это точно. Вы знаете, но тем не менее, если говорить серьезно, то Путин якобы вот он и переговоров хочет, и говорит об этом просто каждому свободному журналисту. Но при этом на прошлой неделе на государственном российском телеканале «Россия-1» начали рассказывать об обнаженной Мелании Трамп 2000-х годов, где она снималась для журнала, по-моему, EQ или JQ, да. Вот тоже же такая своеобразная провокация со стороны России. Нельзя же сказать, что Скобеева и Попов решили сами показать фотографии Мелании Трамп в молодости.
Ожидать от России дворянской интеллигентности, образованной утонченности и изысканной подачи оснований нет. Страна гопников. Если на самом верху сидят уголовники, то почему вдруг они должны от привычных стереотипов отходить? У них есть колода карт, это вечерний досуг. У самого главного у него есть даже аквадискотека с шестом. Это говорит о его невероятной совершенно интеллектуальной изощренности. Ну, потому что это же какая эстетика. После того, как ты поуправлял империей, почитал в очередной раз Льва Толстого на ночь, ты еще и посмотрел на какую-нибудь Машу Захарову, которая по этому шесту, пытаясь не упасть, что-то такое изображает. И в этом же совершенно нормальном сценарии для России, естественно, всегда что-нибудь такое со словом из трех букв на заборе, что-нибудь такое генитально-развлекательное, и тем более такая блистательная совершенно возможность не простить Трампу самую красивую женщину на планете Земля. Ну, соответственно, Россия позволяет себе не прикидываться интеллигентной, приличной и вообще достойной. Она вот такая, вот она как была в лаптях, вот она как была с фиксой, вот она как была с кастетом, вот она такой и остается. Поэтому для России очень важно здесь, в данном случае, не играть с собой, а уж сразу заявить. Путин, который входил на престол, обещая всех мочить именно в сортире, не в туалете, не в уборной, он по-прежнему очень понятен народу, когда у него ухмылка, дебильная ухмылка типа народ это обожает, потому что есть и чё, по три бульки на брата и мануфактуркой закусите, смотрите, вот он наш президент. То есть Россия, вот она такая. Когда Россия при этом говорит о том, что у нее теперь есть второй по мощности суперкомпьютер в мире, космическая программа, о том, что Россия, она страна писателей, она на самом деле, посмотрите, какая Мелания Трамп. Да, вы знаете, но в то же время хочется поговорить и о трамповских назначениях, и то, что сейчас уже известно, понемногу вырисовывается трамповский кабинет, и Маск, Рамасвами станут во главе одного из новосозданных департаментов эффективности государственного управления. И уже испугался Трампа и заплатил ему больше 100 миллионов, потому что Трамп заявил, что электромобили – это абсурд, никаких электромобилей быть не должно, ездить надо на бензине. И именно поэтому Венс, будущий вице-президент, он заявил, что любой, кто покупает в Америке автомобиль с 4 дверями, с 4 цилиндрами и с 4 колесами, получает $4000 из бюджета государства. Потому что мы собираемся поддерживать только двигатели внутреннего сгорания, ни в коем случае не электромобили. Для Маска это щекотливый момент. И Маск, оказавшийся теперь уже при дворе, при должности, он еще до назначения уже попросил Трампа об одолжении. А не мог бы Трамп в Министерство обороны назначить несколько его сотрудников, Илона Маска? У него есть хорошие ребята. Они прекрасно совершенно обеспечат Илона Маска оборонзаказом. Это напрямую конфликт интересов. Заявка на то, чтобы, вступая в должность, сразу получить выгодные позиции на распределение финансов в свою пользу, говорит о том, что Маска назначать никуда было нельзя. Ни при каких обстоятельствах. Потому что здесь конкретно совершенно конфликт интересов Илона Маска с администрацией, политикой и экономикой. Он совершенно другой. И раз его взяли, значит, сильно задолжали. И Трамп, который под него тем более создает трон, под него создает департамент, под него придумывает, чем бы таким занять этого человека, видимо, гораздо больше ему должен, чем фигурирующий в прессе 100 миллионов. Сам по себе Илон Маск до недавнего времени был самым прогрессивным человеком на планете Земля. Илон Маск придумывал и притворял свои придумки в жизнь. Он был по мощности своей, наверное, близким как раз к Тесле, фамилию которого взял в качестве бренда для своих электромобилей. Ну, потому что Тесла много сокровенного знал о мире, другое дело, что не был настолько эффективен по деньгам, но был точно эффективен по изобретательности. Илон Маск до недавнего времени был невероятным. Он мог все, он брался за все, он преуспевал во всем. Для того, чтобы понять, насколько любая начищенная медаль может скрывать довольно замутненную, затертую и не такую парадную обратную сторону, можно понять, глядя на то, как в первом браке
дети Маска получили человеческие имена, и последующие дети, весь следующий помет у Илона Маска получил чудовищные какие-то сочетания цифр и букв, которые к именам отношения не имеют. То есть характеристика нелинейная. Это не ракета, которая постоянно идет по нужной траектории, начинает потихонечку уклоняться от курса. Это говорит о том, что мы вправе ожидать от человека безупречности, но он не вправе оправдывать наши ожидания. И потихонечку он с орбиты сейчас сходит. И теперь уже, теряя разум, на глазах у всех, Илон Маск, за которым тянется шлейф репутационный, великолепный, блистательный, вызывающий аплодисменты, очаровывающий Трампа, восходит на престол и начинает чем-то управлять в государстве. Вот в его нынешнем состоянии, по-моему, это очень опасно. Не только потому, что теперь он будет тянуть одеяло на себя, не только потому, что мы удостоимся в ближайшее время довольно очевидного коррупционного скандала, в котором будет, к сожалению, главным фигурантом Илон Маск, но еще и потому, что администрация выстраивается исходя из личных пристрастий, а также личных финансовых обязательств президента будущего, который будет президентом только 20 января. Не потому, что это целесообразно, не потому, что это специалисты, не потому, что это люди, способные решать вопросы, а потому что просто им будущий президент сильно должен. Это говорит о том, что администрация будет неэффективна, и она будет очень эклектична и максимально подковерно-скандальной. Для Америки это нормально. Америка, в принципе, живет внутренними проблемами. И Украина здесь не рассматривается. Америка вообще на весь остальной мир рассматривает довольно свысока, ну, как с Олимпа. Ну, конечно, там же внизу, у подножия Олимпа, есть какие-то люди, у них есть какие-то проблемы. И мы здесь, на Олимпе, боги, у нас профессия какая? Ну, заниматься в том числе этими человеческими проблемами. Мы иногда с Олимпа спускаемся и что-то такое там решаем. Но вообще самая главная наша жизнь, она на Олимпе. И вот Америка, она именно так устроена. Америка для американцев, Америка под американцев, Америка ради американцев. И если бы Америка, например, хотела решать все остальные геополитические задачи, а она все-таки на планете Земля страна номер один, она их действительно умеет решать. Когда Америке это надо, она в состоянии в том числе прекращать мировые войны. Ну, она, правда, может их и начинать, но заканчивает она их действительно лихо, что Первую мировую, что Вторую мировую. Ну, при всем при том, у Америки под боком тлеет огромное количество конфликтов и проблем, которые касаются, казалось бы, чисто географически ее напрямую. Канада — единственное спокойное место. Мексика уже нет, Южная Америка, Центральная Америка тоже нет. Что-нибудь сделает США для этого? Ну, подумаешь, там, Гондурас. Ни чеши не будет беспокоить. Ну, подумаешь, там где-то в Венесуэле какой-то психопат в очередной раз, водитель автобуса, мнил себя победителем на не только социалистическом соревновании, но еще и в президентских выборах, и теперь правит своей страной так, что вообще непонятно, как там жить. Ну и что? И это происходит постоянно. И, казалось бы, если Америке до всего есть дело, она бы решала в том числе по принципу географической близости наиболее острые проблемы, которые могут отозваться у нее, например, волной очень серьезной миграции, когда из Венесуэлы бегут в Америку, когда из Мексики бегут в Америку. Для этого Соединенные Штаты всего лишь навсего строят забор. И говорят, давайте мы, в конце концов, увяжем помощь Украине с нашей мексиканской проблемой, границей. То есть политическое маневрирование есть, за которым скрывается на самом деле отсутствие какой бы то ни было очень серьезной продуманной политики. На Украину, плевать на Украину, далеко. Даже на Мексику и то плевать, хотя она рядом. И когда вот при таком отношении, при таком, в принципе, нормальном житие-бытие в Америке, когда интересно только то, что происходит внутри страны. Трамп, как президент, которого в первую очередь интересует экономика Америки, бизнес Америки, финансовые потоки внутри Америки, он тоже не стратег планеты Земля для того, чтобы решать проблемы Украины. И свою администрацию он собирает из людей, которые сейчас будут это лоскутное одеяло рвать зубами на куски. И он займется любимым делом. Трамп очень любит вот такие интриги. Он прекрасен в них. При том, что он довольно в этом отношении прямолинеен, как рельс. И он очень умеет оглушать своих оппонентов такими решениями, когда тебе лом прилетает прямо в лоб. Довольно странно для политика, но вполне характерно для ковбоя. Ну, тем более по Голливуду его образ нам известен, разгадан и не представляет из себя никакого таинства. Вот Америка, Трамп, новая администрация, все эти назначения — это их кухня. Это блюдо в их кастрюле. А весь остальной мир,
Вот он сейчас занимается как... Есть такая новая новогодняя елка, называется Трамп. И все сейчас, политологи, эксперты, политики, президенты других государств, журналисты, стратеги, обыватели, все лезут на эту елку, чтобы разместиться на Трампе красивой елочной игрушкой и сказать: смотрите, я вот тут обсуждаю что-то с Трампом, или я говорю о Трампе, или я знаю что-то сокровенное о Трампе, а я сейчас, кстати, могу еще на кофейной гуще погадать вам на Трампа, потому что Трамп, ну, это действительно прекрасный фон, и на его фоне любая елочная игрушка, даже не самая блистательная, сверкает и переливается. Тем более, когда висишь повыше, все на тебя смотрят: высоко забрался, ты смотри, там до Трампа еще немножечко, и через 25 рукопожатий действительно дотянешься. Все занимаются самолюбованием, ликованием. И Америка, которой до всего остального-то дело есть по остаточному принципу, охотно это поощряет и заниматься будет в первую очередь, модно это сейчас так называется, внутренней повесткой. А мы все ждем, что она будет заниматься все-таки внешней. Ну вот на самом деле хочется обсудить с вами назначение новым лидером республиканского большинства в Сенате. Сейчас назначен Джон Тун с Южной Дакоты. Если говорить о том, что кадровые решения Трампа, о которых мы сейчас с вами разговариваем, они удивили и самих республиканцев, как вы считаете, насколько вот этот вот партийный истеблишмент, насколько он действительно готов отдать, скажем, вот эти вот все роли в трамповском кабинете и не поучаствовать в этом, исходя из, скажем, вот этого вот назначения сенатора Джона Туна, потому что знаем, что Джон Тун, он очень ярый приверженец помощи Украине, он выступал весной и в апреле голосовал за помощь Украине, и все время говорит о том, что не может Америка уйти с внешнеполитической арены, где сейчас главным вопросом является все-таки разрешение российско-украинской войны. Это, конечно, обнадеживает. Но советник по национальной безопасности, например, он как раз не собирается помогать Украине. И еще ряд ключевых позиций на должностях подразумевает таких людей, которых Трамп уже практически назначил, не в пользу Украины. Но прекрасно понимает, что кроме Макдональдса еще есть Бургер Кинг, нужно как-то принимать во внимание возможные, как минимум, вопросы. И на эти вопросы должен быть кто-то в администрации, умеющий давать ответы. Ну вот, например, Тун. Почему бы ему не побыть? Очень неплохо. Тем более, что вообще-то пока только Трамп лез на эту елку и представлял из себя будущий макет президента, он наобещал так много, что теперь действительно с этим нужно разбираться. А ему разбираться-то в тот момент, когда он обещал, в голову не приходило. У него была задача выйти в финал, забить финальный последний гол в ворота, победить, и после этого уже с кубком чемпиона стоять на пьедестале. И вот после того, как он взгромоздится на этот самый пьедестал с кубком, ему нужно не только сиять, но и отвечать по своим обязательствам. По финансовым он уже отвечает, по назначениям это видно, а по политическим он готовится к тому, что ему придется в том числе решать вопрос по Украине. Он так много говорил про Украину, он так много обещал, что придется. Он по поводу Украины еще не думал. Когда он обещал, он даже не очень знал, где это на карте. Поэтому теперь, конечно, рядом, на всякий случай, должно быть несколько коллекционных экземпляров специалистов, разбирающихся в этом вопросе, понимающих и уже как-то попробовавших на вкус эту проблему. Потому что мало ли, что ты за. Но если ты последние годы знаешь, что происходит в Украине, ты присматриваешь за этим, как минимум, информационным полем, не говоря уже о том, что за самой Украиной и за Россией, значит, тебя нужно иметь рядышком, чтобы в любой момент ты дал правильный ответ. Хотя бы подсказку, хотя бы намекнул, хотя бы не молчал. Таких людей будет больше одного. Вопрос в том, насколько они будут весомые и что после. Ну, выслушать-то можно. А после того, как тебе поставили диагноз, сколько пациентов врачу верит, а сколько на него обижается. Очень многие обижаются, говорят: я пошел искать другого врача. Трамп в ближайшее время также собирается назначить спецпосла, задача которого будет состоять в том, чтобы возглавить переговоры касательно прекращения российско-украинской войны. Вот это вот похожая работа, которую делал в свое время Курт Волкер в 17-19 годах. Что вам известно, почему при Байдене не было такой должности, и как
Как вы считаете, насколько нейтрален этот человек должен быть? Или же здесь тоже можно ожидать каких-то сюрпризов? Это громоотвод. Потому что если напрямую президент будет исполнять свои обязательства перед электоратом и лезть в проблему Украины, значит, он не только наобещал, но еще и взявшись, засучив рукава, является ответственным за неудачу. Поэтому здесь должен быть специальный человек с полномочиями в ранге министра. Это действительно настолько серьезная проблема, что мы назначаем специального человека, и он, конечно же, уже точно глубоко будет знать вопросы, предложит самые-самые разумные решения. И если он не справится, то я назначу, я же президент, я назначу следующего. Если следующий не справится, я назначу еще одного. Но это не я. То есть за мои обязательства остановить войну будет отвечать специально назначенный для этого человек. И у него должность должна быть максимально автономная. То есть он не может быть 638-м заместителем госсекретаря. Он должен быть как минимум руководителем высокого ранга, чтобы помидоры прицельно летели только в него. То есть про позицию мы с вами пока не можем говорить. И, скажем, про понимание трамповской команды, каким вообще должен быть справедливый мир, тоже пока такого понимания нету. Есть несколько человек, их очень немного. Они в основном, в том числе в русскоязычном сегменте, это астрологи очень высокого уровня, выпускники Академии астрологии. И вот они наиболее точны на сегодняшний день в своих прогнозах. Хорошо. Тогда давайте поговорим о том, что сейчас. А сейчас нынешняя администрация Соединенных Штатов, похоже, сообразила, что поддержка Украине важна как никогда. И сегодня Блинкен встретился в Брюсселе с министром иностранных дел Украины Андреем Сибигой, и Захарова уже высказалась о невероятных последствиях, если Украине дадут возможность бить вглубь России дальнобойным оружием. Как вы считаете, вот насколько байденовская администрация сейчас осознает, что происходит, серьезность этой ситуации, и вообще насколько она готова к действиям? Или это уже такие какие-то только порывы последние? Вряд ли для этих людей, уходящих в запас, есть какие-то новости, потому что они наблюдают в развитии эту трагедию на протяжении 2,5 лет, и они прекрасно знают, что нужно Украине для победы, как именно обстоят дела, и до какой степени у Украины есть перспектива эту войну выиграть. Никаких новостей, ничего нового, абсолютно ни одного, в принципе, какого-то ценного умозаключения за последнее время быть не могло и появиться ему неоткуда. Но, понимая, что Трамп непредсказуем, и Трамп как бизнесмен просто сейчас сядет за игровой стол, разложит партию, и он будет готов проиграть Украину, потому что важнее не то, что будет со страной, а важнее, что будет с обещаниями. Обещал закончить войну, войну закончил. Например, в том числе добившись от Украины какого-нибудь унизительного мира, выкручивая Украине руки. Я же обещал не победу, я же обещал прекращение. Вот я прекратил. И администрация Байдена прекрасно понимает, что вот этот человек действительно непредсказуем абсолютно. И в ближайшее время, скорее всего, он Украиной заниматься не будет, ну, во-первых, потому что не умеет, во-вторых, когда он еще наберет некое хотя бы понимание в свою голову ситуации, чтобы взять ее на обдумывание. Значит, нужно спешить и вот за оставшиеся 70 дней отправить в Украину все деньги, поддержать по абсолютно всем направлениям, какие только есть, потому что дальше точно будет пауза. И, в общем-то, до сих пор Америка не дала Украине возможность выиграть эту войну не потому, что она против Украины, не потому, что она за, но потому, что она ни в коем случае не может допустить поражения России. Даже не Путина, страны. Все-таки там, вот на этом континенте, где-то там в этой медвежьей тайге, должна быть некая страна, которая, ну, хоть как-то пытается уравновешивать Китай. Вот в этой функции буферной зоны она вполне подходит. И из-за этого нельзя позволить Украине ее победить. Но теперь из-за этой паузы, когда будет все-таки переназначение, сейчас мы тебе скипетр и державу будем вручать, ты еще будешь на Конституции клясться. Вот пока администрация Байдена располагает данными и понимая, как именно она не права, не дав Украине выиграть, и как это воспринимается в Украине, в Европе, в ЕС и даже в России, наверстывает не то чтобы упущенное, но закрывает свои минимальные возможности и обещания тем, чтобы потом уже претензий не было. Ну вот денег мы вам дали, договоренности были, наши министры, в том числе Блинкен,
обо всем, о чем нужно, головой кивнул, в нужном месте улыбнулся, руки пожал, дальше мы передаем эстафетную палочку. Это неверие в Трампа, это неверие в его позицию. Европа ведь тоже не случайно переполошилась, когда захотела себе аналог НАТО. Потому что Трамп относится к НАТО как к ЧОПу. Если никто не платит, то ЧОП не работает, поэтому НАТО ему тоже не нужно, а Европе не нужно и подавно. И тем не менее НАТО без Америки и без Трампа – это все-таки слабак. Для этого нужно создавать свою собственную версию, и именно поэтому Европа еще не было понятно, а может быть Камала Харрис. А она тоже не умна, а вот Трамп, он слишком эпатажный, он все-таки больше на Жириновского похож, и поэтому давайте-ка мы здесь в Европе тоже начнем обсуждать очень важный вопрос. Давайте создавать свою армию, потому что, кажется, война неизбежна. А Америка теперь уже непредсказуемая. Байден, Трамп непредсказуем, поэтому давай-ка Америка, последний транш, последние договоренности, последние обязательства, последнее рукопожатие. Это тревожно. Значит, в Трампа не верит ни Европа, ни Байден. Ну, Европа, вы знаете, на самом деле европейские лидеры не подают такие сигналы. Они сейчас говорят о новой военной стратегии для НАТО в том числе, причем это военная стратегия без Соединенных Штатов, насколько я понимаю. Как вы считаете, все-таки если, как вы говорите, на Украину могут надавить, и, возможно, если с Россией начнут договариваться, то какая судьба ждет саму Россию в таком случае? Я имею в виду обычных простых людей. Эти люди во все времена жили по принципу: если сгорела хата, то нужно подпоясаться и идти в соседнюю деревню. Поэтому каждый раз, когда, находясь в нормальной стране, экстраполируют люди свое представление о человеческой жизни на Россию и пытаются там обнаружить общество, некое готовое общество, и это население считают уже, наверное, нацией с каким-то государственным пониманием ситуации, они очень сильно ошибаются. Потому что в России нет общественного мнения, в России нет общества, оно не сформировано. Россия – это страна безразличия, переходящего в ненависть с легкими вкраплениями патриотизма, когда действительно припекает. И рассчитывает на то, что какие бы то ни было действия Запада хоть как-то отзовутся на жизни людей в России, это очень высокая оценка, это очень комплиментарно для России. В России есть Московское княжество. В этом Московском княжестве непосредственно в Москве живет 22 миллиона человек, хотя статистика с этим не согласна. И еще в Московской области живет порядка 15 миллионов человек, хотя статистика тоже с этим не согласна. Всего, по официальным данным, живет 147 миллионов, которых, конечно же, нет, потому что в России не больше 100 миллионов человек. Но из них где-то порядка 30 живет в Москве. 70 миллионов, на самом деле 60, это вся остальная страна. 18% населения России кормится напрямую от властной вертикали, от Путина. То есть это министры, шофера министров, парикмахеры, любовницы, это рестораны, весь персонал. То есть те, кто при власти и при кошельках, и те, кто обслуживает эту власть. 18% населения. Все остальные – это те, кто попадает в статистику живущих за чертой бедности. Сколько пакетов санкций было применено сейчас к России? Что произошло с Россией? Вот под этими санкциями Россия сейчас, дочка Путина, например, она обзавелась вторым на планете Земля по мощности суперкомпьютером. Суперкомпьютер, самый мощный в мире, он, собственно, второй, потому что его толком позиции никто не мерил, он официально не заявлен. Чтобы собрать такой компьютер, для этого нужно напрямую обратиться к изготовителю микросхем, всей электроники и процессоров. Процессоры для этих суперкомпьютеров, они не бытовые, их из телефона пальцем не выковыряешь. То есть это Россия напрямую заказала американцам, потому что это Intel, и сказала: Intel, мы делаем самый мощный компьютер. Нам, пожалуйста, вот такая конфигурация, вот такие задачи, вот такие параметры. Это не те изделия, которые делаются как ширпотреб, на кого Бог пошлет. Давайте мы сделаем 100 батонов колбасы, может быть, все 100 купят. Это не колбаса. Это даже не инт-пошив. Это Фаберже. Для того, чтобы в России появился в разгар войны под санкциями мощнейший суперкомпьютер, для этого заказчик напрямую вышел на исполнителя. Для того, чтобы сейчас в администрации президента, для того, чтобы сейчас у ФСБ и у ФСО Российской Федерации
Появились автомобили европейских брендов. Семерка BMW, электрическая, i7. Новейшая, 24 года. Для этого ее тоже нужно напрямую купить на заводе. Для того, чтобы дилеры Мерседеса, которые в России закрылись, каждую ночь, каждый вечер во дворе разгружали автовоз с зачехленными Мерседесами, пришедшими из Европы, для этого должны быть прямые коммерческие отношения. И когда какие-то санкции, которые не позволяют в России, казалось бы, ничего, они должны вызвать волну народного гнева, они должны сказаться на жизнеобеспечении людей, и обыватели должны предъявить счет власти. Это вот терпило, это вот те, кто согласен. Вчера на немецкой машине ездил, сегодня на китайской, вчера на мотоцикле, сегодня пешком, вчера была колбаса, а сегодня только брюква. Это те, которые всегда согласны. Это те учителя, которых всегда занимаются лично вбросами на выборах, и потом горюют, что у них маленькая зарплата, и то, что у них директор негодяй, и то, что ФСБ таскает их на допросы. Учителя своими руками сделали это, и они не посчитали нужным подумать, а не я ли в этом виновата. И вот эти все люди, они всегда готовы затянуть пояса, в отличие от власти, которая будет ездить на новых BMW и будет строить себе в том числе суперкомпьютер, опираясь на прямую помощь Соединенных Штатов Америки. Поэтому какие бы то ни было санкции, ограничения, эмбарго, они ни в коем случае не касаются власти в России. А на народе они не сказываются никак, потому что нищие люди привыкли к убожеству. Когда некоторое количество лет тому назад социологи, ну, вдруг в России это произошло, там в ЦИОМ сначала появился, приличная была организация, а потом туда пришел маркетинг, он же маркетинг, ну, в зависимости от того, кто какой румбль в школе учил. И началось изучение рынка, и стали задавать вопросы. А вот в России вы какую хотели бы колбасу? Да, любую, дайте пожрать-то наконец. А какой бы вы хотели шампунь? А что, они бывают разные? И вот эта вот волна изучения спроса, изучения неких мнений, она обнаружила, что, например, внимание, 20% населения самой читающей страны в мире не имело зубных щеток. Эти люди просто не чистили зубы. И когда их начали донимать, какая вам зубная паста? Они говорят, это что? Что такое зубная паста в натуре? А что, а на ней водка нормально остаивается, да? Там и табуретку всю жизнь. Если что, дихлофосику, и нормально. И когда Запад пытается предположить, что если сейчас еще немножко санкций, еще пара Рамштайнов, ЕС со своими пакетами, тем более, что там Корея поддерживает и не поставляет, например, в Россию якобы технологии, автомобили, материалы. Япония поддерживает санкции Евросоюза, Соединенных Штатов Америки, тоже не поставляет в Россию огромное количество товарных позиций. И это сейчас скажется на жизни народа. Нет, это и раньше народу было не по карману. Население страны за пределами Московского княжества айфоны не покупало. Москвичи покупали, а в Тамбове нет. И если в Сызрани случилась Третья мировая война, то жители Сызрани об этом никак не узнают, потому что после того, как они из-за ядерной бомбардировки, все-таки переждав ее, выходят на улицу, пейзаж-то не меняется, что до ядерной бомбардировки, что после ядерной бомбардировки. А власть российская под санкциями, которая почему-то получает новейшую семерку BMW и на номерах ФСО, вот она, пожалуйста, катается вокруг Кремля, ее негде взять, кроме как напрямую. И суперкомпьютер негде взять. И российские ракеты «Искандеры», убивающие украинцев, они на американской элементной базе. Так же, как иранские «Шахеды», тоже на американской элементной базе. И процессоры, и микросхемы там американские. Но как-то об этом неудобно говорить, потому что 2,5 года Америка разводит руками и говорит, а мы как-то не знаем. Но тут нам позвонил один клиент, сказал, мне, знаете, нужно 1000 процессоров, которые могли бы, например, управлять беспилотниками. Он меня спрашивает, ты не русский? Он говорит, нет, слушай, мамы, клянусь, я не русский. Нам этого достаточно. А российские КАМАЗы, которые везут на себе технику, вооружение, которые воюют в Украине, они имеют цилиндр-поршневую группу, сделанную американской компанией Federal Mogul. У Federal Mogul 5 заводов в России. Они до сих пор работают. Никто не остановил. То есть Америка, которая говорит, что мы из России, она почему-то не остановила производство КАМАЗов, которые убивают украинцев. И каждый раз, когда заходит разговор о санкциях, о каком-то экономическом давлении на Россию, во-первых, никакого давления нет, вы просто подняли ценник, но вы продолжаете России помогать. Америка продолжает помогать. Все цивилизованные страны бледнолицых
продолжают помогать, Россия с удовольствием платит в три конца, потому что Россия очень в этом отношении платежеспособна. Население с хлеба на квас, в конце концов, выкопают картошку, если что, перейдут на бересту. Не впервой. И каждый раз надеются, что все это сформирует какое-то самосознание, какое-то общественное мнение и, в конце концов, общество. Среди людей, у которых кризис морали является государственной доктриной, рассчитывать на какую бы то ни было реакцию, кроме «ух ты, ну ладно, я пошел», нету оснований. Потому что в России плечи обуха не перешибешь, моя хата с краю, что я мог сделать один, это в веках. Россия всегда такая. Оттепели кратковременные, остальной пейзаж полного замерзания, он не десятилетиями, он столетиями. Потому что Бенкендорф 197 лет тому назад сказал, что в России законы пишутся не для начальства. То есть скоро 200 лет мы отметим уже этой фразе, которая подытожила результат, предыдущую деятельность. «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ, и вы мундиры голубые, и ты им преданный народ». Так ведь и это тоже было написано больше 100 лет тому назад Лермонтовым. А мундиры разве что сейчас не голубые, а с Васильковым-Околышем, а народ по-прежнему все в той же самой конфигурации преданности. А также предание этому третьему главному полицейскому управлению, охранке. Ничего не меняется в России. И когда где-то там на Западе говорят, а мы у них тогда махорку отберем, пусть они курят в таком случае свой самосад, так и будут курить они самосад. А мы им теперь стиральных порошков не дадим, потому что это экономическая санкция. Так а мы не стирали никогда, мы даже зубы не чистили. А мы у них иномарочки отберем. Ну, мы на этом на китайском поедем. Этих людей невозможно разбудить всего-навсего, прищемив им на одну дырочку поясной ремень. Они всегда спокойно, матерно ругая свою жену и иногда дав ей в глаз, относятся к политике власти как к должному. Стругацкие по этому поводу написали, почему люди всегда в России с такой охотой своего освободителя, если что, сожгут заживо. Потому что они не понимают его функцию. Рабы прекрасно понимают, как они могли бы, ну, если они вилами запороли своего господина, занять его место и стать еще худшим господином. А как стать демократом, как стать гуманитарием, как стать пацифистом, как стать миротворцем, эти люди не знают. Поэтому если вдруг к ним приходит какой-то Алексей Навальный, то они этого Алексея Навального ненавидят, поддерживает его меньшинство, а большинство-то ненавидит. И Запад, который говорит, смотрите, вот же он лидер. Так он лидер для скольких процентов? Даже не для 18. Это 18 совершенно других, очень сильных процентов. Для 3%, для 4%. И Запад со всеми своими методиками пробуждения сознания общества, он абсолютно мимо России. Россия к этому невосприимчива. И Россия — это страна, которая снаружи, если она как-то и можно до нее достучаться, примет, ну, с удовольствием из чужой руки, например, батон хлеба и съест его. Америка во все времена, мы помним, что она в любой голодомор приходила и спасала голодную Россию, оставаясь всегда другом, даже сейчас, поддерживая не столько хлебом, сколько искандеровскими микросхемами и процессорами. Но большего она сделать не может. На американцев смотрят с завистью, на американцев смотрят с трепетом и ненавистью, как и на любого другого, кто лучше. И закрыты абсолютно. И для того, чтобы Россию понять, постичь и положить себе на зубок, для этого оттуда, из-за границы, инструмента не существует, не получится. Вот если такие процессы происходят на России, то за что тогда борется сейчас российская оппозиция? Если, ну, как сказал Уоррен, нам придется делать добро из зла, потому что его больше не из чего делать. Он за эту фразу, к которой прилагался целый роман, получил Нобелевскую премию. Потому что это касается даже не столько России, это касается всего человечества. Люди очень несовершенны. Если бы цивилизация, например, закончилась, то, в принципе, не жалко. Потому что вот котики, например, они лучше людей. И собаки лучше людей. Люди — это самое неудачное, что получилось в результате эволюции. Но каждый раз, когда все безнадежно, и когда то же самое Северную Корею лучше изолировать от всего мира, там не происходит никакого умиротворения. Оттуда выползает химера, которая только страшнее.
И оппозиция борется за то, чтобы не бросать людей. Потому что в концлагере, в ГУЛАГе в 1937 году писались книги, писались стихи, наука двигалась. И Тимофеев Рисовский к Солженицыну подошел на пересылке и сказал: «Здравствуйте, я председатель нашего научного сообщества здесь, на пересылке, в концлагере. По какой теме вы готовы были бы выступить у нас с докладом? У нас вот по таким-то дням доклады на научную тему». Вот всем этим людям надо помогать. Всех этих людей нужно консолидировать, поддерживать. И оппозиция, которая, например, выходит на митинг в Берлине, она может произвести какое-то впечатление на Берлин? Нет. Она может реально помочь людям, которые, например, остались в России, кто понимает, хочет, но не может, потому что он за занавесом, потому что он в ГУЛАГе. Да, потому что очень важна поддержка. Вот эта наглядность, она же неэффективна. Когда ты против ОМОНа выходишь с флагом, с транспарантом, со своей совестью, ты оказываешься в тюрьме, либо тебя убивают, ну, либо на первый раз простили, но тебе так показалось. Ты же ничего не добился. Нет, ты добился. Потому что когда и ты, и он, и еще несколько вышли и показали, чем больше, тем страшнее власти, тем сильнее оппозиция. Вот эти жесты, они никогда не приводят к результату сразу. А мы тут вышли, и мы победили, и ОМОН разбежался. Нет, ОМОН не разбежался. Но это очень важно. Очень важно, что всегда рядом где-то, в данный момент за границей, есть люди, которые за тебя, которые от твоего имени пытаются договориться со всем миром. Ты лишен такой возможности, ты остался в ГУЛАГе. Но даже за пределами ГУЛАГа мир должен знать, что происходит. Мир должен понимать, кто прав, кто не прав, кому нужно помогать, кому нет, кого за что осудить, кого и как и чем поддержать. И оппозиция занимается, как люди, оказавшиеся на воле, кто-то через застенок, вырвавшийся на волю. Это единственные, кто может рассказывать, показывать и объяснять происходящее, чтобы Запад понимал, и своими действиями обнадеживать тех, кто не вырвался и в ближайшее время, скорее всего, погибнет в России. Россия в этом отношении не монохромна. Там не все серые, там не все гопники, там не все за Путина, там не все те самые 18%, которые напрямую имеют от него, в первую очередь, материальную выгоду. И в России во времена ГУЛАГа, во времена самые мрачные, самые чудовищные, самые ужасные, при царях, при крепостном праве, тем не менее всегда была интеллигенция, были разночинцы, были революционеры, были поэты, были сатирики, были люди, которые были не согласны с властью. Откуда они взялись? Ну как ты, сытый дворянин, с какой стати ты позволяешь себе в том числе восстание декабристов? А вот так. Казалось бы, неоткуда им взяться. Нет, есть откуда им взяться. В том числе потому, что у них есть поддержка, потому что есть генетика. Почему в семье, не имеющей по большому счету никакой предрасположенности к появлению интеллигентного человека, тем не менее он вырастает? Есть такой старый это генетический пример. Семья, родители алкоголики, люмпины, больные всеми венерическими заболеваниями, какие только есть. В этой семье 5 детей. Вот сейчас мать беременна 6-м. Ведь понятно, что нужно делать аборт. То есть лишить родительских прав, а ребенку, ему нельзя позволять рождаться, потому что, куда он родится? Ведь это же будет просто еще один уголовник. Что, делаем принудительный аборт? Да. Вы только что убили Бетховена. Вот он в такой семье родился. Не было никаких предпосылок для того, чтобы из него получился Бетховен. То есть, если бы кто-то принимал решение за эту семью и говорил, вам не позволено, обыкновенный фашизм, то не было бы Бетховена. Когда кто-то по поводу оппозиции говорит, что, слушайте, а что они могут сделать? Они даже объединиться не могут, они даже договориться не могут, они по сию пору друг с другом разбираются, они ссорятся, спорят. И тем не менее, несмотря на этот невысокий КПД, несмотря на то, что Рейхстаг они не взяли и вряд ли возьмут, это тот самый над подводной лодкой кусочек перископа, который смотрит не туда, в пучину морскую, а сюда, где свет. И этот свет видит и позволяет этот свет увидеть другим, тем, кто там на дне морском, тем, кто вот в этой металлической бочке запаяны, может быть, навсегда.
Сергей, я очень благодарна вам за этот разговор, за то, что мы заканчиваем его на такой достаточно оптимистичной ноте, как по мне. Нашим зрителям я напомню, что со мной сегодня на стриме был Сергей Асланян, журналист и ведущий программы «Ходорковский лайв». Спасибо вам большое. Слава Украине! Героям слава!